Вы все еще лечите кашель по старинке? Я изучил более 100 научных исследований за последние 5 лет. И знаете что? У меня есть для вас проверенные работающие научные решения. Я собрал все, что вам нужно знать о кашле в одном видео. Почему кашель не проходит, как с ним бороться и когда стоит бить тревогу. Это не пустые слова, это не советы от блогеров, которые вчера улучшали осанку, а сегодня лечат кашель. Это медицина, подтвержденная десятками исследований. Я понимаю, что вы уже устали искать ответы, поэтому я оставил тайм-коды. Если вас интересует какой-то конкретный вопрос, можете обратиться к ним. Но я советую посмотреть все целиком. Я обещаю, что к концу видео вы будете знать о кашле больше, чем 90% всех людей. А главное, вы наконец поймете, как справиться с ним навсегда. А с вами нутрициолог Денис Кузьмин, я сторонник науки и практики, и сегодня мы разберем кашель до мельчайших деталей. Поехали! Что такое кашель и почему он возникает? Кашель – это друг, которого мы нередко принимаем за врага. Он ежедневно помогает нашему организму защищаться от опасности внешнего мира, микробов, пыли, аллергенов и даже сухого воздуха, наполняя наши легкие чистотой и жизнью. Но как и каждый друг, кашель может стать назойливым, причиняя дискомфорт и тревожащий нас в самый неподходящий момент. Тогда мы и начинаем бороться с ним, но всегда ли мы поступаем правильно? Представьте себе сторожа у ворот вашего дыхания, который охраняет ваше тело от опасности. Когда в дыхательные пути попадает что-то чужеродное, будь то инфекция, частицы пыли или даже избыточная слизь, сторож бьет тревогу. Эта тревога проявляется в виде кашлевого рефлекса, чтобы избавиться от того, что нашему организму мешает. Кашель начинается с раздражения специальных рецепторов, расположенных в гортани, трахее, бронхах и даже у диафрагмы. Этот сигнал мгновенно передается в мозг, где принимается решение запустить мощный выдох. Казалось бы, все четко, кашель работает на благо. Так почему же он порой бывает таким мучительным и мешает нам жить? Чтобы понять, как справиться с кашлем, нужно сначала разобраться в его типах. Сухой кашель, голос раздраженных дыхательных путей. Знакомо ли вам это ощущение? Кажется, что горло царапает, как будто там застряла невидимая заноза. Такой кашель обычно возникает при ОРВИ, вирусных инфекциях или аллергиях. Иногда он становится спутником пересушенного воздуха или даже побочных эффектов лекарств. При сухом кашле нет мокроты, и именно это делает его особенно болезненным. Но сухой кашель – это не приговор. Часто он является первой фазой заболевания и говорит о том, что организм начал свою борьбу. Влажный кашель – помощник в очищении. Этот тип кашля многим кажется полезным. И действительно, влажный кашель помогает организму выводить слизь с микробами, токсинами и аллергенами. Но будьте внимательны, характер мокроты многое расскажет вам о вашем состоянии. Прозрачная слизь может говорить о легкой вирусной инфекции, а вот густая желто-зеленая мокрота – это серьезный признак воспаления, вплоть до бронхита или пневмонии. Аллергический кашель – отголосок настороженности. Аллергии становятся все более частой причиной кашля, особенно в больших городах. Если вы вдруг замечаете, что кашель усиливается при контакте с пылью, шерстью животных или весенней пыльцой, возможно, это сигнал вашей иммунной системы. Этот кашель часто сопровождается с другими симптомами аллергии, такие как насморк, заложенность носа или слезоточивость. Хронический или психогенный кашель, спутник стресса. Знаете ли вы, что кашель может быть вызван не только физическими какими-то факторами, а еще и эмоциональными? Поставьте лайк, если не знали. Бывает так, что находясь в состоянии тревоги или стресса, человек начинает кашлять. Даже если для этого нет явной физиологической причины. Наш организм удивительный, он стремится разобраться с внутренними напряжениями даже вот таким способом. Почему появляются причины кашля? Простыми словами о сложных вещах. Кашель может быть вызван несколькими факторами. Давайте разберемся с самыми частыми из них. Простуда или грипп. Когда ваш организм сталкивается с вирусами, он включает защитный режим. Отсюда и появляется кашель как один из естественных инструментов борьбы. При простуде он обычно начинается сухим, но на второй-третий день может стать влажным, когда организм активно выводит продукты распада инфекции. Воспаление легких или бронхит. Эти состояния уже нельзя игнорировать. Кашель здесь сопровождается заметным общим ухудшением самочувствия, одышкой и усталостью. Причем мокрота часто становится густой и окрашенной. Аллергии. Всем знакома ситуация. Вокруг весна, в воздухе витает пыльца, и вы начинаете кашлять. Но проблема не только сезонная. Домашняя пыль, шерсть животных или бытовая химия тоже могут вызывать этот раздражающий симптом. Воздействие вредных веществ. Курение – один из главных врагов наших легких. Табачный дым раздражает слизистую, а токсины из сигарет остаются в дыхательных путях, провоцируя хронический кашель. К слову, такой же эффект может быть связан с химическими веществами, если вы работаете на вредном производстве. Недостаточная влажность и сухой воздух.
Зимние месяцы часто становятся причиной домашнего кашля. Обогреватели пересушивают воздух, слизистая пересыхает и рецепторы начинают подавать сигналы бедствия. Переутомление или неправильное питание. Возможно, это прозвучит неожиданно, но даже нарушение питьевого баланса и нарушение распорядка дня могут вызывать кашель. Ваша слизь становится густой, и организму сложно ее выводить, и поэтому появляется кашлевой рефлекс. Как правильно относиться к кашлю? Самое главное здесь усвоить: кашель — это не наш враг, это знак. Подавить его, не разобравшись в ситуации, это значит заглушить знак нашего организма о помощи. Многие допускают одну и ту же ошибку, борются с кашлем, но не с его источником. Это может не только замедлить выздоровление, но и усугубить проблему. Сухой кашель часто хочется подавить, чтобы он просто оставил нас в покое, но это не избавит нас от раздражителей. А влажный кашель подавлять ни в коем случае нельзя, потому что он как раз этим и занимается, выносит раздражители из нашего организма. Вместо этого стоит помочь кашлю, а не противиться ему. Убедитесь, что пьете достаточно воды, это поможет разжижить слизь и ускорить ее выведение. Увлажняйте воздух дома. Поверьте, ощущение облегчения не заставит себя ждать. Если речь идет о простуде или гриппе, сходите к врачу. Он подскажет, нужно ли поддерживать свою дыхательную систему лекарствами. Теперь вы знаете, что кашель действительно важен и к нему стоит относиться уважительно. Но, к сожалению, при попытке справиться с ним, многие из нас допускают серьезные ошибки, которые могут только усугубить ситуацию. Давайте вместе разберемся, какие ошибки наиболее частые и как их избежать. Ошибки, которые мы совершаем при лечении кашля. Кашель нас посетил, и что мы делаем? Бежим в аптеку, хватаем что-то с полки, ориентируемся на громкую рекламу или советы друзей. Чаще всего, не задумываясь, подходит ли нам это средство, правильно ли оно выбрано. Давайте разберемся, как не наломать дров и помочь себе правильно. Самые распространенные ошибки при лечении кашля. Ошибка 1. Лечение наугад. Звучит знакомо, правда? Мы приходим в аптеку, выбираем что-то от кашля, опираясь на советы знакомых, рекламу или общее мнение, что это лекарство уже точно поможет. Но мало кто понимает, что кашель — это не отдельная болезнь, это всего лишь симптом какой-то болезни. Он как маяк сигнализирует о проблеме в организме. И прежде чем заткнуть его лекарствами, вам нужно понять, какой именно у вас кашель. Сухой кашель требует совсем другой подход, нежели влажный. Он часто сигнализирует об аллергии, вирусах или раздражении слизистой от сухого воздуха. Вместо муколитиков, которые помогут вывести мокроту, здесь могут быть нужны препараты, смягчающие горло или увлажняющие слизистую. Влажный кашель имеет совершенно иную природу. Это механизм организма для удаления слизи с микробами и аллергенами. Подавлять влажный кашель опасно, потому что вы препятствуете природному очищению дыхательных путей. Теперь задумайтесь, если вы будете принимать противокашлевые препараты при влажном кашле, что произойдет? Организм не выведет мокроту, соответственно, инфекция задержится, что может привести к бронхиту или пневмонии. Ошибка 2. Пренебрежение питьевым режимом. Часто услышите, как врачи твердят: пейте больше воды. Почему? Потому что вода в буквальном смысле помогает вашему организму справиться с болезнью. При влажном кашле потребление жидкости разжижает мокроту еще сильнее, делая ее более пластичной и проще выводимой из организма. А значит, кашель обретает свою естественную завершенность. Но что делаем мы? Пьем кофе, чай, иногда забываем пить совсем, считая, что этого не нужно. Это ошибка, которая замедляет выздоровление и, делая кашлевую мокроту густой, создает проблемы с ее выведением, даже при правильных лекарствах. Ошибка 3. Ожидание, что кашель пройдет сам. Наверное, слышали от знакомых: я не лечу кашель, он сам пройдет. Да, наш организм устроен так, что он часто может справиться с кашлем самостоятельно. Однако это верно не всегда. Бывают случаи, когда кашель затягивается, не ослабевает неделями, причиняет боль и мешает спать. Это может быть симптом более серьезного состояния, от аллергии до хронического воспалительного процесса. Запомните, игнорирование настойчивого кашля может привести к проблемам. Вполне возможно, что за этими симптомами скрывается бронхит, пневмония или даже астма. Если кашель стал хроническим и не проходит уже больше 3 недель, немедленно идите к врачу. Лекарство от кашля – инструмент, с которым нужно обращаться аккуратно. Вы знали, что лекарства от кашля делятся на 2 ключевых типа? Несмотря на их разнообразие на полках в аптеках, они служат абсолютно разным целям. Муколитики. Эти препараты разжижают мокроту, делая ее более мягкой и легче выводимой. Эти влажные помощники работают только тогда, когда вы пьете достаточно воды и поддерживаете влажность воздуха. Однако, если вы пьете муколитики при сухом кашле, вы не только не получите никакого результата, но и можете вызвать дополнительное раздражение. Противокашлевые средства. Эти лекарства подавляют кашлевой рефлекс мозга. Их задача – заткнуть кашель, как будто бы они говорят организму замолчать. Они крайне полезны при мучительном, сухом, изнуряющем кашле. Однако при влажном кашле их употреблять
Категорически нельзя, потому что не способствует задержке мокроты. Главное правило – нет универсальных средств. То, что справляется с одним видом кашля, может только усугубить другой вид кашля. Поэтому, выбирая лекарства, не идите по простому пути. Лучше посоветуйтесь с врачом или фармацевтом о том, какой лучше препарат выбрать. Ваш организм скажет вам за это только спасибо. Дополнительно, распространенные заблуждения. Чем больше лекарств, тем быстрее выздоровлю. Часто люди берут муколитики, противокашлевые препараты и антибиотики вместе, считая, что это мощная триада. На самом деле это может быть опасным для организма. Затруднит выведение мокроты и вызовет побочные эффекты. Реклама знает лучше. Рекламные кампании создаются, чтобы влиять на наши эмоции, а не чтобы помочь нам выздороветь. Будьте критичны к каждому выбору. Лекарство должно ориентироваться на вас, а не вы на него. Даже банальный кашель может быть симптомом серьезного заболевания. Врач способен лучше интерпретировать его причины, назначив корректное лечение. Как не допустить ошибок при лечении? Что сделать, чтобы не наступить на те же грабли? Придерживайтесь простых, но эффективных правил. Выясните тип кашля – сухой, влажный или аллергический. Пейте достаточно воды, чтобы помочь организму. Увлажните воздух в помещении, используя увлажнитель или просто развесьте влажные полотенца. Не назначайте себе лекарства бездумно. Если кашель не ослабевает или усиливается, обращайтесь к врачу. Теперь вы вооружены знаниями, как правильно реагировать на кашель. Но что еще можно сделать, чтобы ускорить выздоровление? Полезные привычки, которые помогут решить проблему кашля. Лечение кашля – это целая стратегия, которая включает не только лекарства, но еще и правильные привычки. Наш организм – это удивительная система. Зачастую он способен сам справляться с проблемами, если мы создадим ему для этого подходящие условия. Давайте разберемся, какие меры вы можете предпринять уже сейчас, чтобы помочь своему организму выздороветь. Увлажняйте воздух и пейте больше воды. Ваши легкие дыхательные пути постоянно работают, обеспечивая вас кислородом. Но для работы им нужна влага. Если слизистая оболочка пересыхает, кашель становится сильнее, а мокрота гуще. Поэтому первое, что вы можете сделать, это держать воздух в вашем доме влажным и давать телу достаточное количество воды. Почему это так важно? Как я уже говорил, влажный воздух помогает слизистой оставаться мягкой и увлажненной, а вода разжижает слизь, помогая выводить ее из легких. Что касается норм питья воды при кашле, то старайтесь пить не менее 2 литров воды за день. Для детей чуть поменьше, от 1 до 1,5 литра в зависимости от возраста и веса. Если воздух в вашем доме сухой, инвестиция в увлажнитель будет отличным решением. А если у вас его нет, то развесьте влажные полотенца или поставьте миски с водой рядом с батареями. Создайте условия для здорового сна и восстановления. Ваш организм имеет одну, но очень мощную способность восстанавливаться во время сна. Но для этого сон должен быть качественным. Постарайтесь соблюдать режим, ложитесь и вставайте в одно время, чтобы поддерживать циркадные ритмы. Советы для здоровья во время сна. Проветривайте спальню перед сном, воздух должен быть свежим. Держите температуру в комнате комфортной, около 18-20 градусов. Избегайте перегрева, не укрывайтесь большими тяжелыми одеялами. Хронический недосып ослабляет иммунитет, а это нам сейчас совсем не нужно. Если сейчас вам это видео кажется полезным, я хотел дать вам небольшую рекомендацию. Недавно я создал телеграм-канал, в который публикую отборную информацию, которую не могу выложить в видео из-за нехватки времени. Поэтому, если вам интересно, ссылочку я оставлю в описании. Подписывайтесь. Избегайте раздражителей вокруг себя. Каждый день в среде, которая нас окружает, могут быть факторы, раздражающие нашу слизистую. Если кашель вас мучает, то нужно убрать эти раздражители. Что стоит убрать? Давайте поговорим о том, от чего нужно избавляться. Курение. Даже пассивный контакт с сигаретным дымом ухудшает состояние ваших легких. Если кто-то в доме курит, попросите воздержаться или делать это на улице. Резкие запахи, бытовая химия, духи, ароматизаторы – все это может раздражать дыхательные пути. Попробуйте заменить агрессивные средства мягкими или организовать тщательное проветривание помещения после их использования. Эти рекомендации особенно будут полезны людям-аллергикам, но они также полезны для всех остальных. Почему эти привычки так важны? На первый взгляд все кажется слишком простым – вода, отдых, увлажненный воздух. Однако именно эти базовые принципы могут стать мощным подспорьем для вашего организма при борьбе с кашлем. Создавая благоприятные условия внутри и снаружи, вы помогаете телу запустить природные механизмы очищения и регенерации. Но несмотря на их важность, этих действий иногда недостаточно, чтобы полностью справиться с кашлем. Как выбрать средство от кашля правильно? Сухой кашель часто описывается как царапающий горло, изнуряющий, навязчивый. Его задача – это сообщить организму о том, что есть проблема, но при этом он не очищает бронхи и легкие. Именно этот кашель мешает спать и вызывает боль в горле. Давайте разберемся, что же нам подойдет для сухого кашля. Препараты, подавляющие кашлевой рефлекс. Это средство, которое успокаивает активность кашлевых центров в головном мозге, снижая интенсивность
интенсивность кашля. Помните, что такие препараты применяются только при сухом кашле. Примеры: это бутамират или противокашлевые сиропы, но только по назначению врача. Увлажняющие средства. Постилки с экстрактами мяты, эвкалипта или шалфея отлично смягчают слизистую оболочку горла, уменьшая раздражение. Теплое питье, например, молоко с медом, также помогает уменьшить дискомфорт. Ингаляция с физиологическим раствором. Простая, но эффективная процедура. В теплый раствор можно добавить ромашку или эфирные масла, при отсутствии на них аллергии. Пар увлажняет слизистую, снимая раздражение. Есть и кашель влажный с мокротой. Этот вид кашля уже работает над выведением раздражителей из нашего организма. Но важно ему помочь, чтобы этот процесс проходил легче. Муколитики. Это препараты, например, на основе амброскола или ацетилцистеина. Разжижают густую мокроту, делая ее менее вязкой и способной легче покидать бронхи. Отхаркивающие сиропы на основе трав. Натуральные средства, содержащие такие компоненты, как солодка, подорожник, плющ или чабрец, стимулируют гладкую мускулатуру бронхов, помогая мокроте быстрее покинуть организм. Когда самолечение противопоказано? Важно понимать, что в некоторых случаях кашель может стать симптомом серьезного заболевания, которое невозможно вылечить домашними методами или сиропами. Если мокрота стала зеленой, что может указывать на бактериальную инфекцию. Если в мокроте появилась кровь, даже если в небольших количествах. Если у вас поднялась температура выше 38 градусов, она держится несколько дней и сопровождается влажным кашлем. Все эти симптомы могут быть признаками бронхита, пневмонии или других серьезных заболеваний. В таких случаях визит к врачу откладывать не стоит. Важно помнить, лекарство — это не единственный путь. Помимо медикаментов существуют простые действенные способы, которые могут улучшить состояние. Например, дыхательная гимнастика или даже определенные позы, которые помогают вашему телу выводить из организма избыточную слизь и избавляться от кашля. Эти методы не требуют больших затрат или сложных приспособлений, но они действительно работают. Постуральный дренаж – секрет быстрого лечения кашля. Вы слышали о постуральном дренаже? Это простая, но эффективная методика, которая используется не только в профессиональной медицине, но также может быть использована в домашних условиях. Что же это за техника? Как она работает и почему она так эффективна для вывода мокроты из легких? Давайте разбираться подробно. Что такое постуральный дренаж и как он работает? Для начала нужно понять, что кашель, сопровождающийся мокротой, это не просто симптом. Это сигнал о том, что ваши легкие пытаются избавиться от излишек слизи, либо микроорганизмов. Но иногда организму требуется небольшая помощь, чтобы этот процесс проходил быстрее. И здесь как раз на помощь приходит постуральный дренаж. Как же действует эта методика? Постуральный дренаж использует одну из самых простых сил природы – это гравитация. Когда вы принимаете определенную позу, сила тяжести помогает мокроте буквально вытекать из легких. Это позволяет организму избавиться от слизи, нужно лишь создать подходящие условия для этого. Как выполняется постуральный дренаж? Эта техника простая и доступна практически каждому. Вот что нужно сделать. Примите нужное положение. Лягте на край кровати или дивана так, чтобы голова оказалась ниже уровня плеч и таза. Для этого нужно свесить голову вниз, а под ноги положить подушку или валик, чтобы они находились выше. Важно, чтобы вы чувствовали себя комфортно и могли оставаться в этом положении около 10-15 минут. Дышите глубоко и ровно. Постарайтесь концентрироваться на своем дыхании. Используйте диафрагму, чтобы вдох был глубоким. Это усилит движение мокроты к верхним дыхательным путям. Легкий массаж. Попросите кого-то из близких аккуратно похлопать вас ладонями по спине вдоль линии бронхов. Простукивания должны быть ритмичными, мягкими и производиться подушечками пальцев или полностью раскрытой ладонью. Такой массаж создает легкую вибрацию, которая помогает ослабить застрявшую слизь. Когда и сколько? Постуральный дренаж лучше всего выполнять утром, чтобы удалить мокроту, которая накопилась за ночь. Повторяйте процедуру 2-3 раза в день, особенно при затяжном влажном кашле или бронхите. Схему этих упражнений я оставлю в описании, сохраните ее себе на телефон, чтобы не забыть. Рекомендации и предостережения. Не стоит делать постуральный дренаж сразу после еды. Подождите минимум час, чтобы избежать дискомфорта или, возможно, тошноты. Остерегайтесь головокружения. Если вы почувствовали, что у вас начинает кружиться голова, немедленно прекращайте эту процедуру. Если у вас заболевание сердечно-сосудистой системы или высокое или низкое давление, обязательно проконсультируйтесь с врачом. Может ли постуральный дренаж заменить дыхательные упражнения? Постуральный дренаж — это действительно мощное средство, но оно не может полностью заменить дыхательные упражнения. Потому что постуральный дренаж фокусируется на физическом избавлении мокроты из легких, тогда как дыхательные упражнения направлены на улучшение вентиляции легких, укрепление дыхательных мышц, повышение уровня кислорода в крови, общую активацию и восстановление дыхательной системы.
Поэтому идеальный подход — это сочетание дренажа и дыхательных практик. Они усиливают действия друг друга, помогая вам справиться с кашлем быстрее и легче. Роль дыхательной гимнастики в лечении кашля. Когда кашель начинает мешать свободно дышать, дыхательная гимнастика становится вашим верным союзником. Даже некоторые врачи утверждают, что данное упражнение способно ускорить выздоровление. Но как именно работает эта гимнастика? Как дыхание влияет на лечение кашля? Каждый вдох — это не только процесс получения кислорода, это работа вашей дыхательной системы, которая выходит из равновесия во время болезни. Кашель, особенно затяжной, может оказывать негативное влияние на легкие и бронхи, вызывая спазмы и затруднения в вентиляции. Научные исследования подтверждают, что глубокое дыхание помогает увеличить поступление кислорода в организм, улучшить вентиляцию легких, особенно из нижних отделов, где обычно скапливается мокрота, стимулировать кровообращение в легких и обмен веществ, снизить напряжение в дыхательных мышцах, уменьшив тяжесть кашля. Самое интересное, что дыхательные упражнения подходят всем, как детям, взрослым, так и пожилым людям. Вам не потребуется никакого специального оборудования, нужно лишь уделять 10-15 минут в день, и вы уже почувствуете улучшение. Простые дыхательные упражнения. Упражнение 1. Контролируемое глубокое дыхание. Сделайте глубокий вдох через нос, максимально наполняя легкие воздухом. Задержите дыхание на 2-3 секунды. Медленно выдохните через рот, словно сдуваете свечу. Повторите это упражнение 10 раз. Эта простейшая техника помогает убрать напряжение с бронхов и улучшить подвижность грудной клетки, что особенно важно при сухом и спазматическом кашле. Упражнение 2. Быстрые вдохи и выдохи. Сделайте короткий энергичный вдох через нос. Быстро выдохните через рот. Повторяйте цикл 5-7 раз, делая паузы для отдыха. Это упражнение активирует верхние отделы легких и помогает растянуть мокроту по бронхам. Оно одновременно расслабляет дыхательные мышцы и стимулирует их работу. Дыхательная гимнастика для детей. Дети, особенно маленькие, могут неохотно выполнять скучные упражнения. Но есть способы превратить дыхательную гимнастику в игру. Надувание воздушных шаров. Попросите ребенка надуть несколько воздушных шаров. Это упражнение помогает не только развить силу легких, но и улучшить их вентиляцию. Бумажный вентилятор. Есть специальная игрушка для этих целей. Это не только весело, но и стимулирует работу дыхательной системы. Мыльные пузыри. Пусть ребенок дует через трубочку, выпуская мыльные пузыри. Игровой формат помогает вовлечь даже самых маленьких. Для взрослых гимнастика с движением. Взрослым подойдут более интенсивные упражнения, которые не только работают с дыханием, но и стимулируют работу мышц грудной клетки и диафрагмы. Наклоны с дыханием. Встаньте прямо, ноги на ширине плеч. Медленно наклонитесь вперед, делая глубокий вдох. При возвращении в исходное положение выдохните. Повторите 8-10 наклонов. Повороты корпуса. Встаньте прямо, руки на талии. Поверните корпус вправо, делая вдох. Вернитесь в исходное положение и повернитесь влево на выдохе. Повторите 8 раз в каждую сторону. Эти упражнения не только стимулируют кровообращение в легких, но и помогают разогнать застойную мокроту. Главное правило: не торопитесь. Дыхательная гимнастика требует постепенности. Начинайте с самых простых упражнений и постепенно увеличивайте нагрузку. Не переусердствуйте. Упражнения не должны вызывать дискомфорт. Дополнительные упражнения, которые ускорят выздоровление. Вы уже знаете, как дыхательная гимнастика полезна для лечения кашля, но это еще не все. Помимо дыхательных упражнений, есть еще и физические упражнения, которые не хуже помогают вам справляться с кашлем. Они активизируют легкие, бронхи, кровообращение, а также усиливают лимфоток, способствуя тому, что организм быстрее очищается от лишней слизи и токсинов. Этот эффект будет особенно заметен у людей с малоподвижным образом жизни. Давайте рассмотрим несколько простых, но эффективных упражнений, которые вы можете выполнять даже дома. Разведение рук. Это упражнение помогает расширить грудную клетку, активизировать работу мышц и улучшить вентиляцию легких. Встаньте прямо, расправьте плечи. Глубоко вдохните через нос и поднимайте руки вверх, разводя их в сторону, словно хотите обнять воздух. На выдохе через рот верните руки в исходное положение. Повторите упражнение 10-15 раз. Наклоны туловища. Наклоны активизируют движение мокроты к верхним дыхательным путям за счет гравитации, а также улучшают гибкость и кровообращение. Встаньте прямо, ноги поставьте на ширине плеч, руки опустите вдоль туловища. На вдохе наклонитесь вперед, стараясь дотянуться руками до пола. Если не получается, просто наклонитесь комфортно, не напрягаясь. На выдохе вернитесь в исходное положение. Повторите 10 раз на спокойном дыхании. Махи руками. Это упражнение не только помогает улучшить вентиляцию легких, но также способствует разгону лимфы. Встаньте прямо, ноги на ширине плеч. Начните делать круговые движения руками.
по часовой стрелке вперед в течение 1 минуты, затем против часовой стрелки назад еще 1 минуту. Как часто выполнять упражнения? Эти упражнения можно выполнять утром и вечером, когда кашель особенно выражен. Однако, если кашель особенно сильный, занимайтесь по своему самочувствию, не нужно перегружать организм. Главное — регулярность и плавное увеличение нагрузок. Эти упражнения особенно показаны людям с сидячим образом жизни, поскольку вентиляция в легких значительно снижается при низкой физической активности. Почему упражнения так важны? Когда кашель становится изнуряющим, многие думают, что вам нужен покой. Но наоборот, легкая активность вам поможет ускорить обмен веществ, за счет чего организм быстрее борется с воспалением, улучшить лимфоотток, что способствует выведению токсинов, эффективнее выводить мокроту за счет механического и дыхательного воздействия. Однако упражнения не замена сами по себе другим видам лечения. Чтобы получить максимальный эффект, нужно дополнять физическую активность натуральными средствами, которые вы наверняка найдете у себя дома. Вы удивитесь, но то, что лежит у вас в холодильнике или на полке на кухне, может тоже способствовать лечению кашля. Домашние методы лечения кашля натурально и эффективно. Уже давно известно, что природа — это лучший аптекарь. Почему бы не воспользоваться ее дарами в лечении кашля? Натуральные средства не только безопасны, но и проверены временем. Они подходят как взрослым, так и детям, если у них нет аллергии. Но действительно ли эти методы могут заменить аптечные препараты? И как избежать типичных ошибок при их применении? Обсудим это чуть позже. А сейчас разберем 3 самых популярных и действенных рецептов от кашля в домашних условиях. Топ-3 домашних рецепта для лечения кашля. Мед, лимон и имбирь. Это сочетание — настоящая классика натурального лечения кашля. Каждому компоненту приписывают мощный антибактериальный и иммуностимулирующий эффект. Вместе они усиливают действие друг друга. Давайте разберемся, как их приготовить. Возьмите 1 столовую ложку натурального меда и добавьте сок половины лимона и небольшую щепотку свеженатертого или сушеного имбиря. Тщательно перемешайте до однородной массы. Принимайте по 1 чайной ложке этой смеси 2-3 раза в день. Можно добавлять ее в теплую, не горячую воду и пить как успокаивающий напиток. Почему же это работает? Мед смягчает горло и снимает раздражение. Лимон насыщает организм витамином С, укрепляя иммунитет. Имбирь согревает тело, улучшает кровообращение и помогает разжижать мокроту. Луковый сироп. Лук – одно из мощнейших антибактериальных природных средств. Когда он соединяется с сахаром, образуется сироп, который отлично разжижает мокроту и смягчает кашель. Возьмите 1 большую луковицу, очистите ее и мелко нарежьте. Смешайте нарезанный лук с 2 столовыми ложками сахара. Можно заменить медом. Оставьте смесь настояться в теплом месте на 6-8 часов, пока лук не выделит сок. Принимайте сироп по 1 чайной ложке каждые 2-3 часа. Куркума и молоко. Куркума давно уже зарекомендовала себя как золотая специя. Она известна своими противовоспалительными и антисептическими свойствами. Этот напиток помогает справиться с кашлем и серьезно облегчает ночное дыхание. Подогрейте стакан молока, не кипятите. Добавьте половинку чайной ложки куркумы, можно также добавить немного меда для подслащения. Тщательно перемешайте. Пейте теплое молоко с куркумой перед сном. Куркума снижает воспаление, помогая бороться с вирусами и бактериями. Молоко обволакивает горло, помогает уменьшить першение и раздражение. Домашние рецепты, как правильно использовать. Несмотря на их эффективность, домашних рецептов не всегда достаточно для выздоровления. Однако они отлично работают в добавлении к основному лечению. Вот несколько важных правил. Используйте их с умом. Натуральные средства могут смягчить симптомы и ускорить выздоровление, но они не заменяют антибиотики и серьезные препараты при бактериальных инфекциях. Проверяйте на аллергию. Перед использованием убедитесь, что у вас и у ваших близких нет аллергии на компоненты, например, на мед или цитрусовые. Подробно об этом я рассказывал вот в этом видео. Подходите индивидуально. Домашние рецепты подходят не всем. Например, молоко с куркумой стоит избегать людям с лактозной непереносимостью. Не забудьте проконсультироваться с врачом, особенно если симптоматика выраженная. Кашель усиливается или сопровождается высокой температурой. Есть боли в груди или другие тревожные симптомы. Могут ли домашние средства полностью заменить аптечные препараты? Домашние рецепты хорошо справляются на ранних стадиях заболевания или при легких симптомах. Однако они не смогут справиться с бактериальной инфекцией, сильным воспалением или аллергическим кашлем. Лучший подход — это комбинация домашнего лечения и медикаментов, назначенных врачом. Например, натуральные средства отлично работают в комплексе с ингаляциями, согревающими компрессами и постуральным дренажом. Теперь, когда вы знаете, как правильно использовать то, что у вас есть дома, главное не останавливаться. Ведь помимо натуральных средств есть и другие способы борьбы с кашлем, которые усиливают действие всего вышеперечисленного. Ошибки в натуральном лечении, чего избегать? Домашние методы лечения довольно популярны благодаря своей доступности и натуральности. Однако даже использование проверенных временем средств требует вдумчивого подхода. Как и фармацевтические препараты, натуральные средства могут принести как пользу, так и вред,
если пользоваться ими необдуманно. Давайте разберем самые распространенные ошибки, которые совершают люди. Игнорирование аллергии. Аллергические реакции довольно распространенное явление, если это касается таких продуктов, как мед, лимон и эфирные масла. Дети до 1 года не должны употреблять мед. Это связано с риском ботулизма, редкого, но очень опасного заболевания. Я расскажу вам короткий тест, как проверить себя на аллергию. Для этого на внутреннюю сторону запястья нужно нанести немножко средства, которое вы будете использовать. И нужно подождать несколько часов. Если появится покраснение или зуд, то избегайте этого продукта. Совет. Если вы склонны к аллергии или никогда ранее не использовали тот или иной продукт, начните с минимальных доз. Ошибки в дозировках. Некоторые натуральные средства имеют высокую концентрацию активных веществ в своем составе, поэтому их передозировка может привести к нежелательным последствиям. Типичные ошибки. Добавление слишком большого количества имбиря может вызвать раздражение слизистых и даже боли в желудке. Употребление лукового сиропа в больших дозах может привести к расстройству желудка, особенно у детей. Использование куркумы в высоких дозах может вызвать горечь во рту, желудочные расстройства или головокружение. Совет: строго соблюдайте рекомендуемые пропорции в рецептах. Лучше меньше, чем больше. Ожидание мгновенного результата. Натуральные средства действуют мягче и медленнее, чем фармацевтические препараты. Одна из самых крупных ошибок – это прекратить использование этих средств раньше, чем наступит эффект. Используйте натуральные рецепты регулярно, 2-3 раза в день, но помните, что на полный эффект может понадобиться несколько дней. Отсутствие контроля за состоянием. Некоторые люди начинают домашнее лечение, но не контролируют свое состояние. Это может быть опасно, особенно если кашель имеет серьезную причину. Если кашель усиливается, мокрота приобретает зеленый или коричневый оттенок, появляется кровь, это может быть признаком бактериальной инфекции или других серьезных заболеваний. Подъем температуры выше 38 градусов также требует вмешательства специалиста. Совет. Натуральные методы – это поддерживающая терапия, а не замена полноценного медицинского лечения. Если симптомы не проходят или усиливаются, обратитесь к врачу. Когда важно быть особенно осторожным? До 3 лет детям не рекомендуется давать большинство взрослых натуральных рецептов из-за риска аллергии или раздражения. Беременные и кормящие женщины. Некоторым ингредиентам, например имбирю или определенным травам, стоит уделить особое внимание, так как они могут стимулировать нежелательные процессы. Хронические заболевания. Если у вас есть болезни пищеварения, астма или проблемы с сердцем, обязательно проконсультируйтесь с врачом перед использованием домашних средств. Когда кашель – это повод обратиться к врачу. Кашель – один из самых распространенных симптомов, сопровождающих сезонные заболевания. Большинство его проявлений можно лечить дома, используя проверенные методы. Однако бывают ситуации, когда кашель становится сигналом о серьезных проблемах со здоровьем, требующих врачебного вмешательства. Тревожные признаки, которые нельзя игнорировать. Длительная продолжительность кашля. Если кашель продолжается больше 3 недель, его принято считать хроническим. В таком случае он может указывать на более серьезные заболевания, такие как бронхиальная астма, хронический бронхит, ГРБ, туберкулез или другие инфекционные заболевания. Обратитесь к врачу, чтобы выяснить причины затяжного кашля. Вам могут назначить обследования, такие как рентген грудной клетки, анализ на мокроту и тесты на аллергию. Изменение характера мокроты. Любое изменение цвета или запаха мокроты – это сигнал о воспалительных процессах в легких и бронхах. Обратите внимание, желтая или зеленая мокрота может свидетельствовать о бактериальной инфекции. Мокрота с кровью является тревожным симптомом, который может быть связан с туберкулезом, новообразованиями или тяжелым воспалением. В таком случае немедленно посетите врача. Он назначит дополнительные исследования, такие как микроскопия мокроты, бак-посев или КТ грудной клетки для выявления первопричины. Высокая температура и боли в грудной клетке. Температура выше 38 градусов, которая сохраняется дольше 3 дней, может быть признаком серьезной инфекции. Боли в области груди, особенно при дыхании или кашле, могут указывать на пневмонию или плеврит. Без промедления обращайтесь за медицинской помощью. Возможно, понадобится проведение рентгена и назначение антибиотиков или других противовоспалительных средств. Проблемы с дыханием. Такие симптомы, как сильная одышка, чувство нехватки воздуха, синюшность оттенков губ или кожи, могут говорить о таких состояниях, как острый бронхит, аллергическая реакция или отек дыхательных путей, тромбоэмболия легочной артерии. Позвоните в скорую помощь, так как нагрузки на дыхательные пути могут стать опасными для жизни. Почему важно не игнорировать кашель? Кашель может показаться безобидным симптомом, связанным с обычной простудой, но затяжное игнорирование тревожных признаков может привести к серьезным осложнениям. Хронизации воспалительных процессов, развитию тяжелых инфекций дыхательных путей, такие как пневмония, утраченному времени на диагностику потенциально опасных заболеваний, таких как туберкулез или рак легких. Что делать после выздоровления? Профилактика кашля. После того, как кашель побежден, важно предпринять шаги, которые в дальнейшем помогут предотвратить его появление.
Укрепляйте иммунитет, следуйте советам из блока 12, включая правильное питание, витамины и физическую активность. Следите за чистотой воздуха, увлажняйте и проветривайте помещения. Ограничьте контакт с аллергенами. Пыль, табачный дым и раздражающие химические вещества должны быть искореneны из вашего окружения. Укрепление здоровья, своевременное реагирование на тревожные сигналы – залог того, что кашель не станет серьезной угрозой. Рецепты укрепления иммунитета. Готовим тело к борьбе с кашлем. Осенне-зимний сезон часто становится настоящим испытанием для нашей иммунной системы. Простуды, кашель, сезонные заболевания – это сигнал о том, что нашему организму не хватает защиты. Воспользуйтесь простыми и вкусными рецептами, чтобы помочь своему телу укрепить иммунитет и повысить сопротивляемость к болезням. Практическое руководство для повышения иммунитета. Утренний напиток для иммунитета. Этот напиток поможет вам проснуться с утра и сразу запустить все обменные процессы. Ингредиенты. 200 мл теплой воды, 1 чайная ложка натурального меда, сок половины лимона. В теплую, не горячую воду добавьте мед и лимонный сок. Тщательно перемешайте. Пейте свежеприготовленный напиток каждое утро сразу после пробуждения. Орехово-фруктовые смеси. Это идеальный вариант легкого и полезного перекуса. Он насыщает организм витаминами, минералами и омега-3 жирными кислотами. Ингредиенты. Грецкие орехи, миндаль, курага, изюм, натуральный мед. Возьмите все ингредиенты в равных пропорциях, например, по 100 граммов. Измельчите орехи и сухофрукты, можно в блендере или вручную. Смешайте получившуюся массу с медом, чтобы получилась густая однородная смесь. Ешьте по 1 столовой ложке ежедневно в качестве полезного десерта или перекуса. Грецкие орехи и миндаль содержат витамины группы В, цинк и магний. Они крайне необходимы для нормального функционирования иммунной системы. Сухофрукты – это натуральные источники калия, железа и клетчатки. Они поддерживают энергию и работу кровеносных сосудов. Мед усиливает функции иммунной системы. Имбирные чаи. Имбирь – один из самых мощных природных иммуностимуляторов. Такой чай не только согревает нас в холодный день, но и обеспечивает организм антиоксидантами. Ингредиенты. 1 кружок свежего имбиря или 1 чайная ложка натертого. Несколько веточек свежей мяты или щепотка сушеной, щепотка кардамона, опционально мед или лимон. Залейте имбирь, мяту и кардамон кипятком в заварочном чайнике. Дайте настояться 10-15 минут. Если хотите, добавьте мед и лимон перед подачей. Употребляйте этот чай 1-2 раза в день, особенно в периоды риска сезонных заболеваний. Имбирь стимулирует иммунитет, улучшает пищеварение и очищает организм от токсинов. Мята способствует успокоению и укреплению нервов. Кардамон насыщает организм антиоксидантами, помогая бороться со воспалением. Дополнительно полезные привычки для укрепления иммунитета. Наряду с питанием не забывайте о других составляющих здорового образа жизни. Занимайтесь физической активностью. Даже легкие упражнения или прогулки на свежем воздухе улучшают циркуляцию крови и стимулируют иммунные клетки. Соблюдайте режим сна. Недостаток сна снижает защитные функции организма, делая его уязвимым к инфекциям. Пейте больше воды. Около 1,5-2 литров воды в день помогает организму выводить токсины и оставаться гидратированным. Избегайте стрессов. Хронический стресс подавляет иммунную систему, поэтому старайтесь отдыхать и находить время для расслабления. Откажитесь от вредных привычек. Курение, чрезмерное употребление алкоголя ослабляют иммунитет. Почему важно готовить организм заранее? Укрепление иммунитета работает как профилактика. Начав уделять внимание укреплению своего здоровья еще до начала сезона болезней, вы значительно снизите риск простуд и их осложнений, таких как кашель. Хотите еще больше усилить защиту? Правильный режим дня как способ профилактики кашля. Режим – это здоровье. Возможно, вы слышали эту популярную фразу, но она имеет за собой научное обоснование. Организованный распорядок дня помогает внутренним процессам оставаться в балансе. 8-часовой сон – залог крепкого здоровья. Сон – это время, когда организм восстанавливается, клетки обновляются, а иммунная система усиливает свои защитные механизмы. Что же здесь важно учесть? Спите не менее 7-8 часов в сутки. Ложитесь и вставайте в одно и то же время, даже в выходные. Держите спальню прохладной, оптимальная температура 18-20 градусов. Убедитесь, что влажность в комнате составляет 40-60%, чтобы дыхательные пути не пересыхали. Избегайте использования гаджетов за 1-2 часа до сна. Голубой свет экранов подавляет выработку мелатонина, гормона, отвечающего за качественный сон. Достаточный сон помогает укрепить иммунную систему, что снижает вероятность простудных заболеваний и, как следствие, кашля. Прогулки на свежем воздухе – ежедневная привычка здоровья. Регулярные прогулки не только улучшают кровообращение, но и насыщают наш организм кислородом, что важно
важно для нормальной работы бронхов и легких. Что здесь важно учитывать? Гуляйте минимум 30 минут 1 час в день. Даже в холодное время года прогулка необходима. Выбирайте места с чистым воздухом, по возможности избегайте оживленных дорог и промышленных зон. Лесопарковые зоны будут идеальным выбором. Зимой защищайте дыхательные пути от холодного воздуха шарфом или маской. Чистый воздух улучшает работу дыхательных систем, снижая ее уязвимость перед инфекциями. Утренняя зарядка для бодрости и здоровья. Физическая активность, пусть даже небольшая, помогает разогнать кровь, улучшить лимфоотток и зарядить вас энергией на весь день. Выделите 10-15 минут на легкую зарядку. Сосредоточьтесь на растяжке, дыхательных упражнениях и простых движениях. Наклоны, вращение рук, легкие приседания. Если позволяет время, добавьте 5 минут дыхательной гимнастики для улучшения вентиляции легких. Физическая активность снимает застойные явления в нашем организме, снижает уровень воспалительных процессов и укрепляет дыхательную систему. Минимализация стресса, защита для иммунитета и легких. Постоянное напряжение и стресс негативно влияют на наш организм, подавляя иммунную систему. Хронический стресс может провоцировать психосоматический кашель. Чтобы этого не случилось, воспользуйтесь следующими рекомендациями. Найдите способ расслабления, который подходит именно вам. Медитация, прогулки, общение с природой или занятия хобби. Регулярно практикуйте дыхательные техники для снижения стресса. Например, метод глубокого дыхания 4-7-8. Вдох на 4 секунды, задержка дыхания на 7 секунд, выход на 8 секунд. Делайте паузы в работе, чтобы избежать эмоционального выгорания. Эмоциональное здоровье напрямую связано с физическим. Уравновешенное состояние помогает иммунной системе эффективнее бороться с болезнями. Почему кашель все равно может появляться? Даже соблюдая идеальный режим дня, кашель все равно может появляться. Давайте разберем причины. Воздействие окружающей среды, загрязненный воздух, перепады температуры, высокая влажность могут раздражать дыхательные пути. Недолеченные инфекции, иногда простуда или вирус могут оставить кашель в наследство, особенно если не было полноценных условий для восстановления. Аллергии. Нормальный режим дня не защитит от пыльцы, пыли, шерсти животных или других аллергенов, влияющих на дыхательные пути. Не выявлены хронические заболевания. Кашель может быть сигналом заболеваний, таких как астма, рефлюкс или хронический бронхит. Как правильно скорректировать режим дня? Если кашель все-таки появился, важно пересмотреть некоторые моменты. Следите за влажностью. Слишком сухой воздух может раздражать слизистую оболочку дыхательных путей. Увлажнитель воздуха станет вашим лучшим другом в отопительный сезон. Пейте больше воды. Регулярное увлажнение помогает разжижать мокроту и очищать дыхательные пути. Добавьте к режиму профилактику. Используйте профилактические напитки. Мед с лимоном, имбирный чай. Режим дня – это фундамент, на котором строится ваше здоровье. Профилактика – это всегда проще, чем лечение. Но если кашель появляется, важно действовать правильно, а не игнорировать это. Причины, по которым кашель может упорно возвращаться. Ситуация, когда кашель на первый взгляд полностью исчезает, а потом снова появляется через какое-то время, вызывает не только дискомфорт, но и вопросы о настоящей причине его появления. Рецидивирующий кашель всегда указывает на определенные симптомы или факторы, которые продолжают воздействовать на организм. Рассмотрим основные причины появления повторного кашля и способы его устранения. Недолеченные простуды. Одна из самых распространенных причин возврата кашля – это неполноценное лечение. Иногда организм не успевает полностью справиться с инфекцией, даже если внешние симптомы вроде насморка или боли в горле исчезли. Воспалительный процесс может остаться в дыхательных путях и приводить к раздражению бронхиальных стенок. Что же тогда делать? Обеспечьте полноценный отдых после простуды, даже если вы чувствуете улучшение. Употребляйте больше теплой жидкости, чай с медом, травяные отвары. Следите за влажностью и температурой воздуха в комнате, чтобы дыхательные пути могли полностью восстановиться. Повышенная чувствительность слизистых. После воспаления слизистые оболочки остаются раздраженными и сильно восприимчивы к внешним раздражителям. Это может вызывать сухой навязчивый кашель при контакте с пылью, холодным воздухом или даже резкими запахами. Что делать в таких случаях? Увлажняйте слизистые, используя ингаляции или солевые растворы для носа. Избегайте резких перепадов температуры, например, из теплого помещения не выходите на мороз без подготовки. Постепенно укрепляйте дыхательные пути с помощью дыхательной гимнастики и прогулок на свежем воздухе. Пассивное курение. Даже если вы не курите, воздействие табачного дыма из окружения может негативно влиять на здоровье ваших легких и вызывать постоянное раздражение. Дым содержит токсические вещества, которые оседают на стенках дыхательных путей, вызывая воспаление и провоцируя хронический кашель. Избегайте мест, где курят, особенно закрытых помещениях, такие как рестораны или кафе. Обеспечьте дома чистый и свежий воздух, используйте увлажнитель или проветривайте комнату несколько раз в день. Домашние аллергены.
Ваш дом – это место, где вы проводите большую часть времени, но даже он может стать источником проблем с дыхательной системой. Пылевые клещи часто локализуются в постельном белье, коврах и мягкой мебели. Грибок и плесень могут появляться в помещениях с повышенной влажностью, такими как ванные комнаты или кухни. Шерсть животных. Даже короткошерстные породы могут переносить частицы аллергенов. Что делать в таком случае? Регулярно проводите влажную уборку, уделяя внимание текстильным поверхностям. Замените постельное белье на гипераллергенное, стирайте его при высокой температуре. Следите за уровнем влажности в помещении. Оптимальное значение 40-60%. Используйте осушители воздуха, если комната подвержена сырости. Как устранить хронический и навязчивый кашель раз и навсегда? Диагностика причины. Чтобы эффективно справиться с кашлем, нужно выяснить его истинную природу. Она может быть инфекционной, аллергической или связанной с раздражителями. Обязательно обратитесь к врачу, если кашель продолжается больше 3 недель и сопровождается такими симптомами, как одышка, высокая температура, образование мокроты с кровью, улучшение условий жизни. Проверьте воздух в вашем доме, следите за влажностью, чаще проветривайте помещение. Избавьтесь от возможных источников раздражения. Ковры, старые мягкие игрушки, скопление пыли. Укрепление иммунитета. Я рассказывал об этом в блоке 12, но на всякий случай напомню основные моменты. Включите в рацион мед, лимон, имбирь, орехи. Пейте теплые чаи и делайте дыхательную гимнастику. Забота о слизистых оболочках. Часто кашель становится следствием пересушенных слизистых. Используйте ингаляции с физиологическим раствором или эфирными маслами. Итог. Как победить кашель без осложнений. Кашель сам по себе не является болезнью. Это симптом, который говорит о каких-то неполадках в организме. Чтобы эффективно устранить кашель, важно найти его причину, поддержать работу дыхательной системы и вовремя принять необходимые меры. Вот финальная инструкция, как справиться с кашлем быстро и без последствий. Алгоритм действий. Основные шаги для победы над кашлем. Первое. Определите тип кашля. Сухой кашель возникает из-за раздражения слизистой или воспаления, но без выделения мокроты. Влажный кашель сопровождается выделением мокроты, которая очищает дыхательные пути. При сухом кашле помогают смягчающие средства. Травяные настои, мед, лекарства, подавляющие кашлевой рефлекс. При влажном важно еще больше разжижить мокроту для ее выведения. В этом нам помогут муколитики, обильное питье и ингаляция. Второе. Увеличьте потребление воды. Питье – это ключ к успешной борьбе с кашлем, особенно с влажным. Важно пить 1,5-2 литра воды в день, добавляя к основному рациону травяные чаи, морс или просто теплую воду с лимоном. Избегайте сладких газированных напитков или алкоголя, они напротив обезвоживают организм. Используйте натуральные методы лечения. Природные средства оказывают мягкое воздействие на организм. Они помогают быстрее справиться с симптомами и укрепить иммунитет. Ингаляции. Используйте физиологический раствор или отвары трав, ромашка, шалфей. Они улучшают слизистую и облегчают дыхание. Имбирные мятные чаи. Они обладают противовоспалительными свойствами. Мед. Успокаивает горло и облегчает кашель, особенно в сочетании с теплым молоком или лимонным соком. Не забывайте о движении. Пассивность во время болезни только усиливает застои в дыхательных путях. Легкая физическая активность стимулирует кровообращение и очищает легкие. Утренняя зарядка. Простой комплекс с наклонами и растяжкой помогает активизировать лимфоток. Дыхательная гимнастика. Попробуйте техники глубокого дыхания. Например, вдох через нос, задержка на 4 секунды, плавный выдох через рот. Это улучшает вентиляцию легких. Ежедневные прогулки. Уже через 20-30 минут на свежем воздухе ваше дыхание станет легче. Следите за влажностью воздуха. Сухой воздух раздражает слизистую оболочку и ухудшает состояние. Влажная и чистая атмосфера, наоборот, способствует выздоровлению. Как же добиться оптимальных условий? Используйте увлажнитель воздуха или размещайте рядом с радиаторами емкости с водой. Проветривайте помещение минимум 2-3 раза в день. Поддерживайте уровень влажности в пределах 40-60%. Обращайтесь к врачу при необходимости. Самолечение не всегда помогает, если кашель затягивается или осложнен тревожными симптомами. Когда нужно обязательно посетить врача? Кашель длится больше 3 недель, появляется мокрота с кровью или зеленого цвета, одышка, боль в грудной клетке, высокая температура выше 38 градусов, сохраняющаяся больше 3 дней. Кашель – это защитная реакция организма, которая помогает очистить дыхательные пути от раздражителей, мокроты и микробов. Ваша задача не подавлять его без необходимости. Устраняйте провоцирующие факторы – сухой воздух,
воздух, аллергенный табачный дым. Лечение кашля должно быть направлено не только на симптом, но и на его причину – инфекция, раздражение, хронические болезни. Слушайте свое тело и не игнорируйте сигналы, которые указывают на ухудшение. Борьба с кашлем начинается с правильного распознавания его типа и причин. Комбинация природных средств, здорового режима и правильного ухода за слизистой дыхательных путей помогает минимизировать симптомы, устранив их без вреда для организма. Помните, что кашель – это частый спутник простудных и вирусных заболеваний, но при правильном подходе его можно победить без тяжелых последствий. Заботьтесь о своем здоровье, укрепляйте иммунитет и не бойтесь обращаться к врачам, если ситуация того требует. Теперь у вас есть все, чтобы победить кашель раз и навсегда. Но если у вас все-таки остались вопросы, то жду их в комментариях.